героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой. Все дальше, вглубь истории, уходят события, связанные с Великой Отечественной войной. Наша цель – передать эстафету памяти и показать величие и самоотверженность подвига советских людей, завоевавших победу. Великая Отечественная война, перевернувшая жизнь целой страны, в памяти народа жива. И с каждым годом лишь внимательнее, пристальнее мы вглядываемся в события страшной войны. Нельзя быть патриотом, не зная, как любили, берегли, защищали нашу Родину наши деды и прадеды. Фашисты признали полное свое поражение 9 мая 1945 года. С той поры этот день стал нашим великим праздником, Днем Победы. Чудеса героизма и храбрости проявили наши люди, защищая от фашистов родную землю. Детям посчастливилось встретиться и послушать рассказ ветеранов. Прошло 72 года с того победного дня, великого дня со слезами на глазах. Вспомним добрым словом своих дедов и прадедов, всех тех, кто принес нам победу. Поклонимся героям Великой Отечественной войны. Последнего солдата отыщут на земле с трудом. За ним встают однополчане, убитые большой войной, и отступление в начале и гром салюта над страной. Я попал в эту батарею связистом. В 1943 году, в январе, батареи стреляли еще с закрытых позиций. Где-нибудь за горой орудие, передний край впереди, а за горой орудие, оттуда по приборам стреляли. А потом уже, когда зашли в Германию, там уже с открытой позиции, прямо на передний край, пушку выкатываешь и стреляешь. Или немцы тебя расстреляют, или ты их расстреляешь. Вот так воевали, продвигались вперед. Ну и я попал как раз в 3-й Белорусский фронт, 5-я армия, стрелковая дивизия. И из батареи мы начали продвигаться потихонечку, начали освобождать Белоруссию. Белоруссию мы быстро прошли, и это наша дивизия как раз, 5-я армия, 3-й Белорусского фронта освобождали Белоруссию, потом на Литву, Латвию, Эстонию и зашли в Восточную Пруссию. Вот. И в Восточной Пруссии уже в 1945 году война закончилась. Кенигсберг штурмовали, брали. В Восточной Пруссии все эти прибалтийских города, сейчас они переименованы. Раньше немецкие названия были, сейчас русский Черняховск, там Тильзит, Гвардейск, Советск, Пилау, там разные названия другие. Перешли границу, на опушке леса заминирована была опушка леса, мы там вырыли котлован по дороге. Я наступил на мину, немецкая мина «Лягушка». Наступил на нее, и она взорвалась, одна у нас, меня ранила. Увезли меня в госпиталь глубокого тыла, Подмосковье, город Ногинск. Там 2,5 месяца я пролежал, залечили, потом снова на фронт. Ну, после 2,5 месяцев я
в свою часть, в свою дивизию уже не попал, а попал в 11-ю гвардейскую армию. Тоже 3-й Белорусского фронта. И это 11-я гвардейская армия штурмовая была. И я попал в мин-батарейников, тоже последний, пехоту. Автоматчиком был, потом связистом. И вот так в Восточной Пруссии, в Германии закончилась война. Сериота ден аттах ери. Олата сериана те хаста ауста ванна он бидда он испер. Жеки вакта кани херивити тамана. Онон Холгоскоттон сериана ден билет элредве биги рахтереттакбын рус хадра промокомлар култукыйдан хажыпыт оннаттан кыйну хансымыттыр ден билетилер тикыжыктон нукурдук тодета хатта бегиле хамсан тобар ахиле баратын промчугар кыйтугар ген гитративит онны бегиле япла хаваккайдып эн ахыр тамам оролдар эк бар юит бар курдук ари бар курдук то бегар баппит баратын промчугар ди атар бололар Ота анан кыргытастыга я проматаралардан атоннети серианы түвет сусыты барту курамы. Би ардахтен со сер дөйдү барту кура катабыты үйнәе ханымет. Би боллана тон олор халабыр би кергенген токсуети бит тосо. Ол тосо оттан бие бите. Ол хагана харихана онан түветти хазбык бит тоо. Ота анан Викергенге ағым боллағына түрді никаллаға сериге бар біта. Ол баран түрді никаллаға алтынниға Сталинград қоракты кейлен әлбіті. Серифлай ады. Сери оғыты барақсыны қайдақ туғылыр оғын ас торы кемдері ақтан сынан әрдіғын. Тұлаяқ средиен тұғын білек көрін астағын. Кейі болыр тұғыр тұрулыған кәлдіғын. Сери оғаттақ сылығыр оғи етері етелден Туора жонго көрүлден интернаты кирийен кие харап боллан. Үйрәк кадим битерен дойдун сайдырын тугы лөлі хөвөртістан. Сааран сарсион бараңын ветеран атыныллан, түйіл битерәні болаңын убастылыллан. Крачан сендері бәнер бә болаңын жаллақтып жаллануны білдаған, чегем чәрдіксіл жаңын жаны ертісіл жағын. Ой, jamın. Tüydün iki tüydün tüydüllaha çoğuyanı kıyılır. Mamam iki onu kıyılır. Nere? Yüz kıyınen kıyılır. Ben bulunmaydım. Oydu bırakıptaklar bula ağrı besnakın izle besnakın bilek o. Olanlar devincine kıyılır. Onlar bir eder çattı bu korkuyor. Şiirlerinde kendi şiirlerin muhum kıtta, kuturum kıtta, dilekte bir sürede buharın siyen. Ondan diyem bu. O dedi, mağaret bitleri kurduk, asıl. Ondan mağana nağadan. Bunlarına bittiler. Ondan canım sırtlar şeydi. O ara şiir surası sarmış ve köyden sonra Buraya köyden keskiye dakına köyden keskini bile bu kurdu bu. O çizse arına ne oldu bile keskiler. Onun o buraya afiyet. Onu demek ki mihide öbürkünü emanet bitti kurdu. Kırayda bitti mihide devleti yönetimine. Hasında diye sağıntı var Allah. Seçimi bana çekip bu masanın yanında olmaz. O yerine bahçe müdahil yaktakın, seçmeli yaktakın, onun pirevendanı, onun tutuğu tarafından olduğuna ait. Ondan demeyi bu Rusya'dan sayının, ottan, köyünün, Avrupa dağın konuyan, 19 kilometre kumulesi.
навеки памятного дня. Салют ее большим и малым творцам, что шли путем одним. Ее бойцам и генералам, героям, павшим и живым. Слава! Уруй, Айхал! Слава, слава! Благодарим, солдаты, вас! За жизнь, За детство! за весну, за тишину. За мирный дом, За мир, в в котором мы живем! Я помню, мама, как я шел в строю, а ты рукой махала мне вдогонку. И ветер гладил голову мою, как гладит мать любимого ребенка. Береза, не грусти, прошу тебя, не плачь, река, не бей скалу волною. Ну вот что тогда, весь этот мир любя, сказать хотело сердце молодое. Но я вернусь, дождитесь лишь весны, и в запахе подснежника лесного, и в новой нежной зелени сосны. Увидите, я буду с вами снова. В том феврале в тишине снегопада 22 числа с марша сибирская наша бригада прямо на Ильмень пошла. Шли в масхалатах якуты-солдаты, было немало их здесь, только на Ильмени вьюга лихая вдруг их ударила в лед и разметал снега, обнажая темный безжалостный лед. Здравствуй, Ильмень, здравствуй, Златоглавый, вечно дивный Новгород. Здравствуй, пляска русская, живая, музыки волшебные тона, пойма голубая, волховская, Ильмень разгульная волна. Из слезы моей светлый алмаз изучился венок для вас, и стихи мои тоже близ, поэтический обелиск. Bonjour il ménite, bonjour toujours merveilleux Novgorod Adam d'arrêt. Bonjour vivre les danses russes, le ton musical magique, le plan inondable de la relief bleu, la vache tumultueuse d'Ilman. Le diamant lumineux de mes larmes, rayonnement dans une grande pour vous. Mes poèmes sont à Gélamane et proximité, c'est un monument poétique. Great you, Ilmen, great you, Golden, wonderful Novgorod. Great you, Russian dance, miracle music sounds. Volkhovsk blue flute pains and Ilmen is merry wave. My tea like a diamond became a frieze for you along, and my lyrics for you became a poetic song. Здравствуй, мой дорогой прадедушка, рядовой гвардии Красной Армии Васильев Сергей Васильевич. По велению судьбы я уже не могу с тобой поговорить, поэтому шлю тебе свое сокровенное письмо. О тебе, о твоей истории рассказала мне моя бабушка Васильева Мария Сергеевна, твоей единственной дочери, которая в этом году исполнилось 75 лет. Она тоже тебя никогда не видела. Ты ушел на фронт с Шрапчинского военкомата 27 июня 1942 года. Служил в 196-м гвардейском стрелковом полку 6-й гвардейской армии. Вот как наяву вижу, как ты в рядах 196-го гвардейского стрелкового полка бежишь с оружием в руках и с криками «Ура!» бросаешься в атаку. Родным известно, что дважды ты был серьезно ранен и лежал в госпитале. Из госпиталя приходили письма. Издалека ты тоже ждал теплые родные письма с благословениями. Родные до 1944 года получали долгожданные письма с запахом пороха, легендарные треугольные письма, с тоской по дому, по родным. Но в одно время письма до более родным почерком с частичкой твоей искренней души перестали приходить. Значит, это третье ранение было смертельным. Ты пропал без вести. Где стоит твоя неизвестная могила, не знает никто. Бабушка моя всегда волнуется, когда говорит о тебе. Ее главная мечта – найти твою священную могилу. Никто не знает, что тебе пришлось испытать на фронте. Летом зной и жару, а зимой лютые морозы в чужой сторонке. Грозовые фронтовые годы были тяжкими. Твоя малая родина – родные сотнинские просторы, что на правом берегу матушки реки Лены и родные твои горюют, скучают по тебе. Разноцветная радуга обнимает твой родной Алаз. Волнуются на ветру березы, кудрявые белые, мягкие шелковистые луга зеленеют без тебя, родного сына. С твоим именем, с твоим подвигом мы еще более крепче ценим жизненные истины. Ты и собратья твои стали для нас поэзией, музыкой победы. Мы, юное поколение, знаем,
что ваша жизнь – это подвиг героизм во благо будущего. Вы, солдаты Родины, сплотились навеки единой судьбою. Спасибо за солнечное небо, за счастливое детство, за светлое будущее. О, якутский герой, твой подвиг сродни величественной радуге. Я воспел его в светлой песне, чтоб почтить твою память в веках. Кырай әрі кыталық болан кырдыл сығының үрдінен, күйі ұрыта, көрей әрі көрегей болан көк толанлары үрдінен, күн жылын ұрыта, ұлла үмічі чақ болан, ұлла халас ақсын, әйер әтеген қамыс болан, әлген сығы ұстын. Кепсе түргенлік, кәрен үтчаттарым, кеккілемір керенген келбеннәқ күйі болтын. Анда өйді үрдінен албаннақ улу армияны айхалыр музыка ойнады. Улу күйіні ұруйдур ұра нергейді. Айхаллан, албан күйіламыд. Аға дойдым үйір, өрігөйі үрдәбіт үтен ұродым. Герой Советского Союза, и звание это с гордостью носилось. Звезда героя – это не обуза, она лучами солнца на груди светилась. Герой Советского Союза, Великого Союза, Герой России, Родины державы, в звезде твоей весь героизм и сила. Николай Алексеевич Кондаков, участник Великой Отечественной войны, командир огневого взвода 1073-го армейского истребительно-противотанкового артиллерийского полка 5-й гвардейской армии 1-го Украинского фронта, старший лейтенант, Герой Советского Союза. В Красной армии с 1943 года окончил Ростовское артиллерийское училище. В 1943 году в боях Великой Отечественной войны с декабря 1943 года. Старший лейтенант Николай Кондаков 25 января 1945 года при форсировании реки Одер, поддерживая подразделение 173-го гвардейского стрелкового полка, первым переправил орудие верного ему взвода на левый берег и способствовал захвату и расширению плацдарма. Прямой наводкой артиллерист подавил 6 пулеметных точек и уничтожил до взвода гитлеровцев. В послевоенные годы работал учителем, журналистом, главным редактором Комитета по телевидению и радиовещанию. Был членом Союза журналистов СССР. Вечная слава героям! Вечная слава! Слава героям! Это песня о солнечном свете, это песня о солнце в груди, это песня о юной планете, у которой все впереди. Именем Солнца, именем Родины клятву даем, именем жизни клянемся павшим героям. То, что отцы не допели, мы допоем. То, что отцы не построили, мы построим. Не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. В памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Темами песни, мечтой, стихами, жизни простой, каждой секунды, каждым дыханием будьте достойны. Люди, покуда сердца сучатся, помните, какой ценой завоевано счастье. Помните. Песню свою отправляя в полет, помните о тех, кто уже никогда не споет. Помните, детям детей расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Мечту пронесите через года и жизнью наполните, но о тех, кто уже не придет никогда, заклинаю, помните. Наша Академия «Полярная звезда» в 2012 году организовала образовательный тур-экспедицию в Венгрию по отважным следам героя Советского Союза, прославленного снайпера Алексея Афанасьевича Миронова. До поездки мы изучали биографию и героический подвиг земляка Миронова. Побывали в Верхневилюйском улусе, Кентикском музее, в село Балагачи Вилюйского улуса. Все участники экспедиции с интересом прочитали книгу Михаила Спиридоновича Иванова-Богдарин-Сюльбе «Котудойду конногунан» о его поездке в 1967 году с Марком Михайловым в город Немшкрестур, где похоронен снайпер-герой Алексей Миронов.
Встретились с Айдаром Михайловичем Ивановым, который в 2000-х годах по долгу чести тоже побывал в городе Немешкерестур. Он дал нам копии фотографий и одолжил книгу отца. В Немешкерестуре нас гостеприимно встретили мэр Сеф Иосиф, журналисты и простые жители города. Приехал и сотрудник посольства Российской Федерации в Венгрии, полковник Владимир Семидетко. Мы возложили родную Вилюйскую землю на могиле героя, поклонились светлой памяти, героическому подвигу за светлое будущее. Покоится прах героя Советского Союза Миронова Алексея Афанасьевича и с ним, который захоронен в одной могиле, рядового красноармейца Дискарь Ивана Ивановича. А также вы обратили внимание, слева и справа 2 воинских захоронения неизвестных советских солдат. Это мы будем считать как одно воинское захоронение. Это будет один паспорт. И второй паспорт, это будет вот где покоится прах 9 советских неизвестных военнослужащих. Я уже говорил, что мы приложим все усилия, чтобы найти и определить фамилии этих военнослужащих. И эта работа ведется повсегда и повсеместно. Но вот, к сожалению, данных пока, когда мы готовились к вашему приезду и вашей встрече, пока этих данных выявить не удалось, хотя предпринимались такие специальные попытки. Поэтому далее военно-мемориальная работа – это вообще большой, обширный комплекс работы. Это и воспитательная работа, это и просветительская работа, это налаживание. Вот вы сегодня видели, как прекрасно нас встретил мэр. И ваш приезд, наша совместная работа – это самая лучшая работа, которая носит характер укрепления дружественных связей между 2 государствами, между 2 народами. Онна Советский Союз героя снайпер Алексей Афанасьевич Миронов эмтеммет жетин көрдүбүт. Онна кенянна оңогар сырыттыбыт. Оңогар сүгөрүйдүбүт, онна себекке урдубут. Онна Алексей Афанасьевич Мироновка ананайбыт хоомун агарбын көңүлдө. Токулуктан төрөбүт, тогустан төлкөлөмбүт, балагатчыттан силистембит, берген этаачы тиңин харакка түйөрәччы, бырта гостога кыргаччы, бастың бойын Алексей Миронов. Оқтоқтан оқтувакка саалақтан самнывакка сәрі суастақ жылығар саадақ тұтанғын снайпер бәрді боланғын сайдыла қолығын самнардың өстағыян Алексей Миронов. Кығы солысы жайын кенчәрет чакка оғығы кәскелләқ кен тұттуыны кәрәхәлі тұруқтын. Мақтал болуын әйеқа мастақ дойдың атыттан модын бойын герой бұд мастақ ола Миронов Алексей. Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшим таял уголек. Версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом пропал. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. Салют и слава годовщине, навеки памятного дня. Салют ее большим и малым творцам, что шли путем одним, ее бойцам и генералам, героям, павшим и живым. Слава! Уруй Айхал! Слава, слава! Благодарим, солдаты, вас За жизнь, за детство, за весну, За тишину, за мирный дом, за мир, в котором мы живем. И ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. И ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли.